Добрый вечер, дорогие друзья! Всех поздравляю с этим великим днем, с Днем Победы. 9 мая сегодня у нас. Записываю это видео к вечеру, потому что целый день были заняты. У нас на самом деле этот день празднуется как Новый год, как день рождения и как все остальные наши большие праздники, как Рождество, Пасха и тому подобное. Действительно, это один из великих дней. У нас наши прабабушки, прадедушки воевали, и Великую Отечественную войну прошли, и Японскую войну прошли, поэтому для нас это знаменательный день. Нас всегда этому учили, просвещали с детства. Наша прабабушка сидела во главе за столом, одна из которых осталась в живых на тот момент, когда мы были детьми. Всегда были цветы, всегда были парады. Всегда было этому уделено очень большое значение, этой великой нашей победе. Вот, спасибо нашим дедам, нашим бабушкам за такое будущее, в котором мы сейчас живем. Захотел — есть хлеб, захотел — есть сыр, клубника, голубика, все что угодно и зимой, и летом можно приобрести. Спасибо им большое за то, что мы живы. То, что сейчас происходит в мире, если бы наши бабушки и дедушки были живы во многом количестве, у всех, не только у нас, да, конечно, было бы это очень больно смотреть на ту ситуацию, которая сейчас происходит. Я не представляю, как тяжело смотреть на это все ветеранам нашим, которые остались живых, потому что они помнят все, как что было. И то, что сейчас происходит, на самом деле это неприемлемо. Надеемся, что это в кратчайшие сроки это все закончится, потому что страдают действительно мирные жители, погибают люди и с той стороны, и с этой стороны погибают. И дай Бог, чтобы все это закончилось. Мы сейчас направляем, как уже говорил, помощь в Мариуполь. Меня попросили проконтролировать это дело. Я, несомненно, буду контролировать. Я верю человеку, который поедет туда лично. Это иеромонах Агафангел. Он поедет туда лично и будет лично всем этим делом заниматься по распространению гуманитарной помощи именно тем, кто действительно пострадал. По этому поводу можете не переживать, все будет под контролем, потому что лично я сам должен был туда ехать, но не получается. И спасибо огромное Агафангелу, что он едет туда лично. Меня все спрашивают, как он туда поедет, кто он такой, кому он там будет раздавать эту гуманитарную помощь. И на самом деле адекватных людей очень много. Мне очень много написало людей, которые в Мариуполе жили, которые живут в Мариуполе до сих пор. И действительно там нужна помощь, и очень сильно людям нужна помощь, старикам, бабушкам, детям. Там не все выехали из города, все говорят, что там покинули, там никого нет. Да все это ерунда. Мне оттуда пишут люди и говорят спасибо, то, что поддерживаюсь. Это вам огромное тоже спасибо, что верите и поддерживаете. И всем, кто помогает, и всем, кто спонсирует этому делу, всем огромное спасибо, потому что будут покупаться лекарства, первая гуманитарная помощь, и я уверен, это все дело пойдет в нужное русло, потому что иеромонах Агафангел займется лично этим, и я ему верю. И я думаю, какие-то видео, что-то, как-то, если вы хотите, конечно, это можно все организовать, просто не хочется делать это все на показ. Как бы, мы помогаем скромно, эти деньги, я уверен, они не пойдут налево-направо, не пойдет только вот узконаправленное направление. Он может сфотографировать то, что он купил, то, что он сделал, там куда-то он везет это. Это можно все заснять. Но мне не хотелось бы, да, чтобы снимали там людей, которым раздают. Там еще, я думаю, они сами бы против были. Не знаю, это по обстановке посмотрим, как там будет. Если как бы не будет никто против, не будет сам Агафангел против, конечно, это все возможно и заснимут, и пришлют мне, и я выставлю это обязательно на канал. Вот, разные ситуации, вы понимаете, мы же не хайпуем, там, как некоторые, там, мерчи, там, еще что-то делают, на этом хайпуют, продают, деньги куда-то высылают, на какие-то военные. У нас нет такого, мы помогаем обычным мирным жителям, все. У нас никаких таких, как пишут, ой, там и так гуманитарную помощь дают и тому подобное. Да нет, не дают, значит, не дают мирным жителям никакую гуманитарную помощь. И вот, сказали четко, нужна помощь, люди страдают, все. Мы решили организовать. И спасибо за то, что Агафангел действительно поддержал и лично туда едет. Все, всех с великим днем, Днем Победы. Всем удачи. Вчера оставил на ночь наполнять пруд. Так, где-то там за мной охотишься. Смотрите, чуть-чуть за берега вышел. Какая прозрачная вода. Красота. Рыбок что-то не вижу. Что-то миска, что ли, какая-то. Не пойму, что там лежит.
Что-то и рыбок не видно. Ну, рыбок не видно. Такой ветер поднялся. Кела, ты так смотришь на меня. Да, тебя сжечь надо. Это маленькая, что ли, какая-то. Посмотрите, какая была яма. Не знаю, с чего это она обрушилась. Может быть, начали копать. Глубина, наверное, 1,5 метра по метражу. Раз, два, три. Ну вот здесь 4 метра на 1,5 яма такая. Это все уже вот так валяется. Видите, 40 сантиметров, 50 земли, ну может 60, а потом слой песка идет. Блин, как так? Провод здесь. Как еще они не погрызли его. А, ну вот, отколупало. Кто-то здесь поработал конкретно. Надо убирать камеру отсюда. Вытаскивать провод. Убирать камеру. Провод оставлять, который здесь под низом идет. А вот то все надо сложить уже и убрать. Ну не сегодня. Сегодня много дел других. Иди сюда. Ну, Акела, подойди сюда.